Утопаю я в пропасти, средь страха и робости, перед падением совести в глубине безнадежности. Нет ни силы, ни смелости в недостаточной зрелости обрушенной крепости моей проклятой верности. Безграничность доверия побеждает смирение и родит откровение в дуэте с неверием. 100 000 вопросов бросают на остров, где я чертов философ судьбы отголосок. Больно и страшно, но безудержно важно вступить в рукопашный, владеющий шашкой, и умирать очень быстро в море крайне тенистом, сгореть яркой искрой без всякого смысла.